Всем привет! Хочу поделиться такой проблемой. Пищит, свистит. Это ужас какой-то, непонятно что, где и как. А началось с того, что машину немножко ремонтировали, меняли гранаты, меняли подкрылки. Вот здесь вот эти вот. Потом помыли машину, естественно. И все. Все хорошо было. Пошли на трассу. 130 километров в час. Появился очень пронзительный такой писк. Как будто рой комаров летит за нами. Остановились. Посмотрели. Пощупали. Все нормально. Потом этот свист начал менять тональность. И дошел до езды уже в город где-то 60-80. Идешь. Этот писк. А чтобы понять, какой пронзительный был писк, ставили человека на трассе. И где-то, грубо говоря, за километр слышно было, не видно, а слышно было, что уже едет эта машина. Начали исходить из того, что было. Сняли эти подкрылки с двух сторон. Пошли на трассу. Пищит. Поставили обратно подкрылки. Пищит. Лазили под капотом. Везде все пищит. Думали, свистят колодки тормозные, когда заканчивают свой жизненный цикл. Все это ушло. Все, ну не можем никак найти, где что пищит-то, что такое-то. Думал, стекло пищит, так как оно лопнутое. Вот в этой, где зона тепловая идет, климат-контроля. Пошло от чего, что дворниками поработаешь, омывашкой, звук немножко раз изменит тональность. Думали, ну пошло дело решить на стекло одно лобовое. Потихоньку. И в общем дошло до банального абсурда. Все когда-то мы, ну не все, но часть точно это делала. В детстве свистели на целлофане. То есть как-то там губы, свист, трепещение. И здесь такая же ситуация получилась. Смотрите. Вот они. То, сейчас покажу на заднем стекле. Вот он, целлофан зашелушился. И здесь на лобовом тоже такая же беда была. И то есть ветер под этот вот целлофанчик. И получался этот пронзительный свист, который, ну караул, даже уже магнитофон не спасал с музыкой. А так перебрали все форумы, все перебрали. Ничего подобного нигде не находилось, хотя такие же проблемы встречаются, что свист идет, ну очень там резонирует по машине сильный. Вот такие пироги. Так что, если кому-то помогла эта зацепка, пользуйтесь. Еще раз вот показываю, что вот она. Вот этот вот кантик, он идет в целлофане. Как обвернутый, вот она. Я его уже здесь оторвал. Если поближе, вот. Если просто как пузыриком такой встал, ветер туда попадал, и все, получилась резонация такая. Ужас. Ну все, всем пока.